Друзья, всем привет! Вы на канале Моя гармонь. Сегодня у меня в ремонте вот такой баянчик Тула, тульский этюд. Баян я, если честно, стараюсь не брать, потому что с гармонией мне как-то поинтереснее работать. С баяном, в редких случаях, в порядке исключения. Вот. Человек пришел и попросил, местный, здесь морозовский. Посмотри, просил, говорит, очень хочется поиграть, но то голос это не звучит, то вот здесь вот видите, проблема какая. Вскрыл. Здесь, конечно, было заклеено скотчем. Я думаю, сейчас скотч отклею, клапан наклею. Присмотрелся, видите, отломился рычаг. Сгнил, походу, получается. Или что, я не знаю, что с ним произошло. Так что я вот сейчас уже начал разбирать. Вот уже клавиатуру снял. Буду сейчас разбирать, менять рычаг. Вот этот вот. Сейчас вот заодно здесь почищу все, приведу в порядочек. Так что вот такие предстоят дела. Обязательно, конечно, голосочки пробежимся на настроечном столе, проверим. Вот, как видите, нашел я рычажок новый. Вот видите, он такой с продолжением. Ничего, сейчас проволочку вот эту вот достанем, не знаю, как она называется, если честно. Вот этот сломанный заменим. И вот на этот вот целый. Так, вот, ребят, видите, я проволочку начал вытаскивать. Дошел до сломанного рычажка. Все, вот я его достал. Вот приготовил целый. Вот видите, он отломанный. В общем, сейчас его заменю и буду ставить обратно. Так, все, ребят, видите, все установил я. Поставил клапанок новый. Этот, как видите, сломанный был. Теперь устанавливаем обратно, в обратном порядке. Все сейчас покажу. В принципе, также и меняются на гармониях. Такая же механика стоит.